Политехнолог Тарас Загородний присоединяется к нашему эфиру. Тарас, здравствуйте. Очень рад вас видеть. Да, здравствуйте, Тарас, да. смотрите, что за мизансценку разыграл сегодня Путин, используя Лукашенко в Москве. Хронология. Утром прилетает в Белокаменную спецпредставитель США Уитков. Ждет целый день, пока соизволит царюшка бункерный его принять. В это время прилетает в срочном порядке Лукашенко, проводят встречу выходят на совместную пресс-конференцию, на которой Путин фактически витиевато говорит, что да, так нет. Мы и не против перемирия, но обкладывают это такими условиями, что становится понятно, что ни на какие уступки, ни на какое перемирие он не готов. Выглядит достаточно дерзко, согласитесь, и обесценивает сам факт переговоров с Уиткофом, которые пройдут только сегодня вечером. Я прав или нет? Ну, да. Путин в своем традиционном, в традиционной манере возит американцев морды по столу, показывает, что, что хочу, то и делаю. Ну, специально придумали тут Лукашенко, якобы он так занят, занят, что не может принять американцев. У него тут есть дела поважнее, это раз. второе, фактически без переговоров с американцами, он выдвигает свою снова публичную политику, ну как бы, знаете, могу поздравить американцев, ну что за что боролись, за на то и напоролись там, да? Вы хотели какого-то цивилизованного договора с россиянами, о чем-то договариваться, ну не будет боковать, а продолжит боковать, вот, так что так вот. Хорошо, но Путин, как вам кажется, точно откажется от перемирия? Все-таки весь Соединенные Штаты Бомбардировали сообщениями о том, тот же министр финансов Соединенных Штатов, который говорил о том, что санкции могут быть чрезвычайно ну, тяжелыми для России. Пользуясь, пользуясь их терминологией, теперь мяч на вашей стороне уже. Да? То есть вы перекинули в Россию. Да, теперь показываете, какая бы сверхдержава, и стоит ли воспринимать ваши слова ну по-настоящему серьезными. А, ожидали ли вы, что так быстро? Путин перебросит этот мяч на сторону американцев. Ведь логично было ожидать их технологии, отработанную уже годами, десятилетиями, замыливание, замусоливание, растягивание во времени этих переговоров. Они могли цепляться каким-то несущественным пунктом и так далее, как это они делали ну, всеми же минскими договоренностями, грубо говоря. Э, ну так, сейчас я думаю, что, смотрите, сам Путин, конечно, этого не осознает, но экономика Российской Федерации находится в плачевном уже состоянии, тем более что идет новое цунами, которое уже запущено Трампом, это мировой экономический кризис. Мировой экономический кризис точно тянет за собой падение цен на нефть, да, вот, и поэтому он продолжает там крутить-вертеть вот таким вот образом. Нет, так это, это, это то же самое, то, что вы услышали, это то же самое. Да, мы согласны, но мы там требуем еще кучу каких-то условий, которые фактически ведут к капитуляции Украины, чтобы и мобилизации не было, и подготовки не было. Но ну, главное, то, что они всегда, всегда стремились, это остановить поставки оружия в Украину. Ну, как бы ничего, ничего нового я тут не услышал вообще. Все, все, а... все то же самое, только те же яйца, только в профиль. Понятно. А почему? А, а, какую реакцию Трампа вы ожидаете? Что мешает ему сейчас снова выйти и сказать: Я говорил с Путиным, он не против перемирия, и Путин же формулирует так, что можно, можно к таким выводам прийти, если захотеть, грубо говоря. Ну, Давайте смотрите, ему идти ему на уступки. Такой вариант развития событий. Возможно, смотрите. После... Смотрите, американцы так уже отматывают ситуацию. Вот смотрите, была ситуация с задержкой оружия Украине. Вот, это сразу вызвало реакцию в Европе. Очень неприятные вопросы к американскому ВПК. Зачем нам американское оружие, если оно не будет стрелять в сторону, в сторону России? Да? Ну, чтобы вы понимали, 1 F-35 стоит 125 миллионов долларов. Да? Польша закупила на 30 миллиардов американского оружия. Так это что, лом дорогостоящий? Да? И я думаю, они были вынуждены идти на восстановление помощи Украине. И вообще вся эта встреча в Саудовской Аравии, это уже была отмотка американцев, попытка уже выровнять ситуацию. Потому что они явно уже перегибают палку в отношении Европы. Европа не сдается, как они думали. Они начинают понимать, что, ну, по крайней мере, уже интересы американских корпораций затрагиваются. В первую очередь ВПК. Вы же должны понимать, что американское оружие закупалось всегда во всем мире, в том числе в Европе, самым способным клиентам, исходя из, ну, в комплекте с прогнозируемой политикой Соединенных Штатов Америки. Теперь зададут вопрос, а зачем нам тогда американское оружие? И я думаю, что американские, американский ВПК провел воспитательные беседы в Белом доме <свят> и, и, мягко намекнули, что не надо ломать нам бизнес. Там, да, там, там бизнес многомиллиардный, расписанный на, на 10 лет вперед и так далее, и так далее. Поэтому дальше, ну, что показало опять же вот это преждевременное о Украине помощи, а нет возможности контролировать Украину. Ну, смотрите, они сказали, мы отключили разведку, да, ну, чтобы не, не было там нападения на Россию. Так, а нападения продолжались. Ну, вот СБУшники как мочили НПЗ, так и продолжили мочить НПЗ. А что вы тогда контролируете? То есть потому что Украина, есть собственное оружие, она будет определять туда, куда бить, куда нужно и как нужно бить. Вот. И тут как бы это была демонстрация бессилия в действительности американцев, что они ничего сделать не могут с Украиной. Не, так, не такое это слабое звено, как они себе представляли. Да? И в данном, ну и плюс Европа вписалась, конечно, а без Европы они не смогут выиграть торговую войну против Китая, вот, то есть там сложность на сложности в действительности. Так просто казалось это не решить эту проблему, как они думали. Мы там что-то поговорим с русскими и так далее. Поэтому а сама позиция в GD, смотрите, она же не звучала там, что от Украины требует там, сокращения армии, да, мобилизации. Ну, то есть там никаких условий не, не выдвигалось в Украине, потому что ну, не может Трамп, например, заставить Украину покинуть Запорожье, Донецкую область и Херсонскую область, то, что требовал постоянно Путин. Ну и сейчас, как, как, как он остановит, Трамп, например, остановит поставки вооружения со стороны Европы? Да никак он это не остановит. За попытки прекратить поставки уже оплаченного оружия они, я думаю, что получили такой, как я говорю, воспитательный разговор, э, э, воспитательный разговор с, с предприятиями ВПК, которые задавали очень неприятные вопросы, там очень серьезные люди сидят. Э, вот и так далее. Поэтому тут я думаю, что у американцев выхода другого нет, как показ. Ну, смотрите дальше, что они еще делают, что, что еще произошло. После вот этого известного разговора 28 февраля весь мир посмотрел на это, то, что происходило, и как бы начали задумываться. А вот америка... американцы требуют от нас деньги, например, европейцы, да, в обмен на то, что будет безопасность. Но вот они посмотрели то, что произошло в овальном кабинете, вот, и у них какая-то такая, мутно... такая смутное сомнение появилось, что даже mm -hmm. если заплатим деньги, то будет ли безопасность с такими фортелями и с такими разговорами, то есть Трамп, в действительности, сейчас ну перегибает эту палку, это уже очевидно. Они девальвируют сейчас свой главный козырь, который они активно торговали, это безопасность. А теперь скажут такая, зачем такая безопасность нам нужна? Тем более, что очевидно, что вот эти вот попытки пере, попытки перевести Россию в, в, ранг своих союзников, он ничего не закончится, потому что Китай очень крепко держит Россию и многое чего другого. Поэтому я думаю, что сейчас американцев, ну, они, у них выхода уже нет. Если они дальше будут продолжать делать вид, что что-то другое происходит, они уже конкретные меры предпринимают, например, там, санкции вводить, расширять помощь Украине для того, чтобы показать, что вы возвращаетесь все-таки в евроатлантическую семью и показываете, что вы сверхдержава. Если это очередным балабольством закончится, то это очень печальные последствия будет иметь для американцев. Они, смотрите, они за полтора месяца и так разрушили к себе доверие. И то, что вот они сейчас делают, они становятся такими непредсказуемыми. Это вот если сейчас они остановятся, это доверие лет 20 надо будет восстанавливать, потому что все 80 лет как раз жизнь делалась на, на том, что американцы являются предсказуемыми и являются главным полицейским в мире. Ну да, посмотрим, захотят ли они усугубить вот этот, эту потерю этого доверия. А насколько может измениться? Вы говорите, могут усилить военную поддержку. Трамп приостанавливал военную помощь, которую выделил еще Байден. Недавно спикер Нижней Палаты представителей, палаты представителей Джонсон комплиментарно отозвался о Зеленском. А можем ли мы предполагать, что пункт военной помощи Украине появится в бюджете на следующего года? Ну, смотрите так. Американцы, когда хотят, когда хотят. У них резко все появляется, очень резко и очень быстро, без решений Конгресса даже. Да. Вот это я помню историю, знаете, как с Израилем было в 1973 году, когда на них напали, напали все страны, они же там не сильно хотели помогать Израилю. Но Израиль пригрузил, что он в том числе может применить ядерное оружие, которых у него, конечно же, нет. Оружие быстро появилось, быстро появилось, просто по звонку Никсона в Пентагон с требованием поднимать все, что есть в воздухе, что может летать и вести все, что есть в наличии в Израиль. То есть без решений конгрессов, без всей этой тягомотины и без этих бюрократических вещей. Если у них там механизм ленд так зарегистрирован уже законопроект про ленд например, в этом... В в конгрессе. Ну, принимайте и отпускайте это, отпускайте эти вожи, делайте все, все, что все, что возможно, без на следующий год, через год и так далее. А по поводу того, что там Байден не Байден. Ну слушайте, ну так Байден тоже не сильно как бы спешил помогать Украине. Давайте положи, положим руку на сердце, да, потому что это просто раньше не, не, не писалось, да. Но помощь Украине прекращалась еще. Первая задержка помощи была сразу после Харьковской операции. Нам на пять месяцев просто остановили помощь, чтобы, не дай бог, не добили россиян. По разведке было очень много случаев, когда не давали цели указания, например, даже по целям на территории Украины. В Херсонской области я знаю как минимум один такой случай. А то, что не говорится, очень много в действительности было, просто об этом никто не говорил. Вот сейчас ситуация значительно лучше Украины, чем по сравнению с 22 годом, потому что появилось собственное производство. Но, ну, по крайней мере, мы видим удары по территории России, это является признаком собственного производства. И мы должны понимать, что только наше оружие делает нас субъектным, потому что оно не зависит ни от кого. и Поэтому все, что у нас должно делаться, это все ВПК, ВПК, еще раз, ВПК. По... Например, у европейцев проблемы с производством оружия. Так дайте Украине 20 миллиардов, она все сделает, все, что нужно. Хотите ракеты на тысячу, на 4 тысячи километров, на 8 тысяч, так Украина сделает. Он На Южмаше Сатану делали, она на 15 тысяч летала. Я не думаю, что... Знаете, я уверен, что ручки помнят. Сертизы есть, специалисты есть, дайте электронику, и все будет вам в порядке. Сделано и очень достаточно быстро. И дешевле, чем, кстати, американское оружие. И более качественно, потому что... А многие образцы американского и европейского оружия уже на поле боя современном не работают. Они должны пройти модернизацию, в первую очередь, со стороны Украины. А для этого Украина должна, в первую очередь, открыть экспорт для своих продукции за, за границу, чтобы инвесторы понимали, мы инвестируем деньги, мы получаем какой-то обратный фидбэк. Да? А в первый год там, миллиард долларов могут принести экспорта наши производители, и на 200 миллиардов заплатить налогов ликвидировать все эти идиотские штрафы, которые наложены на наших э, производителей, да? а когда за одно действие это тебе по три штрафа прилетают, фактически приводят к банкротству предприятия. Но ну, это просто мрак. Они должны быть в рамках разумного, как существует во всем мире. А, вот не обеспечьте долгосрочными контрактами, а заливайте туда деньги. Почему я говорю об экспорте? Потому что это наши производители смогут получать авансовые платежи. За продукцию за границу уже не по любой цене могут продавать. Ну, например, если Министерство обороны, не условно говоря, дрон должны продавать за 100 долларов, то за границу они могут и по 400, и по 500 продавать. А это даст возможность загружать недозагруженные возможности нашего ВПК и многое другое. И это делает нас сильнее, потому что, видите, попытались перебить разведку, а удары по России идут. И что теперь думает, думает Путин по поводу э, американцев? Либо они врут, что они не поддерживали в это время украинцев, да? что они не, не доверию. либо ко второй мысли э, крамольно приходит, а что американцы ничего проконтролировать не могут, и у них нету, как, э, как они говорят, карт против Украины. Украина в действительности больше карт, чем кажется э, самим украинцам, кстати. Вообще, действительно, мы упускаем тот момент, насколько верит сейчас Путин внезапно свалившегося вот этому счастью своему да, в виде Трампа. Литвиненко а, подозревает в первую очередь, что Трамп может вести двойную игру. По Трампу да, последние да, да. новости. Да. По Трампу последние новости. А, значит, посыпались цитаты, как обычно ближе к вечеру по, -по mm -hmm. киевскому времени. Посланник Витков ведет серьезные разговоры в Москве. Я слышал, что в России все идет хорошо, чтобы вы понимали. Надеемся, что РФ поступит правильно. Это заявил Трамп. И еще одна его цитата обсуждение вопроса территории большой электростанции привлечено к переговорам между Украиной и Российской Федерацией? Ну, это мы же прекращение огня обсуждали. А там что было? Да, а там что? Ну, я не верю в эти переговоры, потому что этот... Вопрос, вопрос достаточно, достаточно сложный и он так нерешаемый. Но ну, опять же, есть ли там инструментарии давления? Ну, а если там политическая воля, вот все-таки меня мучает этот вопрос у Трампа, потому что мы же прекрасно понимаем, знаете, скажу грубо, вот хоть, хоть тратата в глаза божья роса, он может, он может поступать именно так. Но будем надеяться, что все-таки то давление, о котором вы говорите, оно возымеет свое действие. Будем, кстати, интересно, когда на не надавят и другие представители большого бизнеса, и когда хотя бы восстановится у них фондовый рынок, например, да, и перестанут и бизнесы, люди терять э, так много денег. Вообще интересно последние опросы, проведенные в Америке, уже 51 считает американцев, что правление Трампа, причем еще даже не двухмесячное, привело к ухудшению их уровня благосостояния, экономической ситуации в стране. Насколько это для него опасно на сегодняшний день? Ну, смотрите, так это только полтора месяца. Ну, я так, так не думал. Я думаю, что смотрите, что они хотят сделать. Они хотят ä, спровоцировать мировой кризис, чтобы перезапустить американскую экономику. Mm. А, мировой кризис дальше. Они хотят девальвировать доллар. А, это приведет к uh, улучшению позиций позиции американских экспортеров, сокращению выплат по долгу, и они станут, они станут вот таким вот островом стабильности, как они часто делали. Поэтому не так все просто, так как кажется. Ну, сейчас там по годик могут чуть-чуть помучиться, а потом все будет нормально, когда производство вернется в страну и так далее. Понятно. Наверное, это вкладывается в то, что вы говорите о том, что Америка начинает отматывать назад. Трамп практически позвал Зеленского в Белый дом, чтобы начать все заново. Да? Как он сказал, двери Белого дома, Зеленский может вернуться. Но и многие обозреватели сейчас они настаивают на том, что вот нежелательно сейчас встречаться украинскому президенту с американским. Ну, хотя бы потому, что они буквально не сходятся характерами и темпераментами. Как вы считаете? Вот интересно вашу точку зрения услышать. Ну, смотрите, Трамп же попал тоже в интересную ситуацию ситуацию он всем рассказывал об этих договоре редкоземельных металлов о том что они там уже заработали 350 миллиардов Да вот рассказывает рассказывает а Зеленский не приезжает и тут вопрос знаете как в том анекдоте про и кто теперь ответственно перед американскими избирателями и кто от кого сейчас зависит и так далее то есть Зеленский не приезжает, потому что он говорит четко. Договор подписываем, если четко есть гарантии помощи Украине. Если нет никаких военных гарантий, то зачем мы это все подписываем? Ну, все, все просто и понятно. То есть теперь это тебе нужно. А дальше, как знаете, как в том анекдоте про этого, одесском анекдоте про Рабиновича, иди теперь расскажи на привозе, что у тебя не дочь, а сын, и, и он не проститутка там, да? Потому что в этом случае, как бы, то есть, тут Трамп попал в очень такую неприятную для него ситуацию, потому что он так рассказывал, что все заработали, а денег нет. Тем более, что Зеленский категорически не хочет, чтобы в том договоре какая-то цифра фигурировала. Потому что они зацепятся за эту цифру и будут потом крутить, вертеть и рассказывать о том, что мы еще должны им денег. Вот. А Зеленский не хочет там ничего писать. Этот договор прекрасно написан, то, что вот это было опубликовано, я считаю. Знаете, такое, лучше, чем Будапешский меморандум. Ничего не понятно, но очень интересно. Но предусматривается, если американцы не дают помощь Украине, то Украина никому ничего не должна. То есть вот в таком формате это все подписано. Ну вот, ну, ну он не приезжает. И тут вопрос: кто кому тут должен больше? Помощь понятно, восстановили, постановили. Байденовский пакет идет, идет оружие надеюсь, это на трамповский каждого... пакет. Не, не, подождите, это а, ну пакет США, все-таки додавили США. Тут вопрос: оружие еще дополнительно даете, обещаете? Нет, так зачем ездить? Один раз уже приехали. Но смотрите, сам факт того, что сами американцы начинают отматывать. Смотрите, вот по динамике, если вы смотрите, как они. Ну, смотрите, что там заявлял Трамп, например, на на встречу. У вас нет карт, чтобы играть. А через сутки фактически начали фактически заставлять Зеленского приезжать, что-то там подписывать, где-то какие-то мирные соглашения и так далее. А что так все нервничаете? Ну нету карт, так идите, идите, идите договаривайтесь с Москвой. Ну нету карт, так значит карты такие есть. Да? Дальше смотрите, фактически вот это встретить Джиди, это такой был повод, чтобы все-таки отмотать ситуацию с поставками оружия. Как я вам сказал, очень неприятные вопросы по всему миру начались. Более того, когда вот, вот это увидели вот все-таки в овальном кабинете, весь мир это все увидел, весь мир, я уверен, начал думать, что, ребята, это с нами может происходить тоже. Кстати, вот, вот кадры, кстати, по Саудовской Аравии, там же Трамп тоже говорит, я не приеду, пока не дадите 1 триллион долларов. Вот. Ну, Саудовская говорит, ну, не приезжай. То есть, смотрите, они реально уже перегибают палку. Они реально перегибают палку, и это имеет свои плохие последствия, в первую очередь, для американцев. Они фактически одни, а встают, да, и тут вопрос: а где тут точка опоры? Кстати, биржа, кстати, в этот рынке в Европе растут, если вы обратили внимание. В Америке падают, а там растут. А почему? Потому что когда Европа вдруг начинает осознавать, что они сами могут решить проблему безопасности, потому что у них есть уже Украина, они задаются вопрос. Но вот американцы угрожают, что выведут войска с Европы. Ну, европейцы говорят, но ну, если еще пять лет назад это холодный пот у них был от этого, и они там бежали договариваться, они сейчас говорят, ну хорошо, выводите. И тут вопрос, а какой, а какой у вас, а какой, ну, либо, либо не так страшно, да, но ну, я, я уверен, что американцы не выйдут, потому что ты теряешь э, рычаг давления. Рычаг давления ты теряешь на этого, на, на своих союзников. Э, и скажут, ну, мы сейчас мы сами будем производить оружие, что э, европейцы не смогут сделать аналог патриота, да смогут. Что они не смогут сделать, например, аналог f 35 если сильно захотят, Думаю, что смогут. Плюс у них есть Украина, которая ВПК может наштамповать значительно все дешевле, более современное оружие, там, например, дроны, ракеты, бронетехнику и так далее. Вот за, как бы лучше пусть пойдет обмен технология в рамках Европейского Союза либо наших основных союзников, там, Польши, восточной, этот, северной Европы от которых мы зависим, да, от которых, точнее, у нас есть взаимозависимость, чем, например, брать и начинать надеяться на американцев, которые не факт, что как бы будут, придут на помощь. А по сути, то, что происходит, это такой удар по НАТО, который уже происходит. Я вообще считаю, что НАТО уже не существует. Оно еще на бумаге есть, а реально его уже нет. Вот. И тут американцы смотрят, точнее европейцы смотрят, справимся ли мы со своей безопасностью. Справимся, потому что есть миллионная армия Украины, которая является гарантом безопасности Европы. Чуть-чуть да, усилить, дать финансирование, и все. И тогда можно спокойно смотреть, как американцы, американские производители оружия теперь будут бегать и просить, и даже скидки давать на то, чтобы купили их оружие. Или будут вынуждены передавать технологии, передавать технологии контроля, потому что они скажут, зачем нам ваши f 35 -е? если, если это лом? Зачем нам ваши патриоты, если это лом, вы можете отключить? А американцы сами создали вот этот прецедент, когда начали отключать РЭБы на F-16, которые передали Украине европейские страны. Это очень такой, знаете, такой вот очень плохой звоночек был для американских корпораций. И поэтому тут, я думаю, что они будут вынуждены идти, ну, возвращаться в евроатлантическую семью, потому что у них выхода нет. Россию они не, не перетянут, это становится все более понятно, да. Россияне будут долбать мозг дальше, да. Дать россияне ничего не могут. Но даже вот с этими сделками, смотрите, что хотят россияне, говорят, мы дадим вам Арктику, да, там в разработку, там редкоземельные металлы. Знаете, есть такая компания Exxon, у которых просто по беспределу забрали активы в этом, на Сахалинском, по-моему, месторождении, по беспределу забрали они кивают головой. Да, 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 да. Мы уже плавали, мы уже знаем. Да? Дальше, что пытаются продать россияне, например, ну, с точки зрения экономики. Вкладывайте в нас. Так американцы не хотят ничего вкладывать. Трамп же везде говорит, как он привлек в Америку инвестиции. Он не готов никому сейчас давать, потому что американцы сейчас на пределе своих возможностей, на пределе, ну, как бы там, что вот там Маск пытается найти какие-то способы сократить бюджет, потому что у них выплаты по процентам уже больше, чем бюджет Пентагона. Просто катастрофическая ситуация с долгами. И поэтому, поэтому они пытаются решить невыполнимые, две невыполнимые одновременно задачи. Первое, перезапустить свою экономику через экономический кризис мировой, а это автоматически падение цен на нефть, и это ударит в первую очередь по России. И второе, пытаются спасти Россию. При этом ресурсов не обещают, не могут ничего им отдать, Украину угомонить они не могут, и вот бьются сейчас головой об стену. Последнее заявление Трампа, которое идет, вот подтверждает все вышесказанное вами. Сейчас мы увидим, будет ли Россия в сделке. И если нет, то это будет очень разочаровывающий момент для мира. Дональд Трамп. Ну вот теперь, ну, да, у Дональда Трампа Ружина есть жалость, но теп теперь уже вот то, чему подхихихивал Путин э, три недели, когда да. э, Трамп выливал все на Зеленского, да, теперь ему предстоит испытать, наверное, э, в свой адрес. Ну и будем надеяться, что действительно все это приведет к тому, что Россию из сделки просто выбросят из этой. Тарас, спасибо вам огромное за то, что находите время. Встречайтесь с нами. Политехнолог Тарас Загородний сегодня отвечал на мои вопросы. До новых встреч.